Доброго времени суток. Год назад купил жене велосипед. Спустя какое-то время заметили стук. Жена заметила. Решил посмотреть, что стучит. Есть, видно. Вот этот вот пятерничок у меня стучал. Вот так вот оно позбивало. Я взял свой пятерник. Просто сверил. Стука нет по двум причинам. Первое. Должно быть видно. Здесь есть бортик. Здесь этого бортика нету. Так. Здесь на этой втулке 11 шариков. Здесь 12. Соответственно, диаметр у этой чуть-чуть меньше. Если поставить на эту втулку 12, то возможно стучать перестанет. Возможно. Поэтому решение или купить новую, нормальную, что-то китайское-то, или поменять подшипник. Но тоже нужно брать китайский. Так, еще в новой втулке, что заметил, пропал люфт. Звездочка теперь не люфтит. И все.